Ребята, если у вас такой звук идет с бура, когда руль крутите, значит у вас оттуда выходит жидкость. Вот видите, ребята, у меня вообще он ушел ниже минимума. Отек может быть из-за резинки вот этой, потому что со временем она высыхает и становится как пластмасса. Либо с этого шланга, видите, трещина, но там потеков не видно. Ребята, заливать гур нужно декстрон, первый либо второй, но не третий. Первый он более такой гуще, второй норм будет тоже. Вот видите отметка Макс, вот до него доливаем. Сейчас проверим, заведем. Так, крутим руль, слушаем. Все нормально. Теперь будем искать причину подтека. Думаю, скорее всего, крышка.